Друзья мои, постарайтесь угадать цену за ремонт турбины этого дизельного Audi Q7 на 3-литровом двигателе 2008 года с пробегом более 300 тысяч километров, 315 где-то здесь тысяч. Как вы знаете, этот двигатель достаточно надежный, у большинства немцев, в принципе, все дизеля архинормальные, а этот в том числе, но ничего вечного не бывает, турбина снята, диагностика была проведена. Как итог, оказалось, что срезала зубья на шестерне актуатора турбины. И владелец принял решение сразу же поменять просто весь узел. Соответственно, работа здесь заключалась в диагностике, отсоединении агрегата, его дефектовка, ну то есть диагностика и понятие причины, и, соответственно, установка нового. Цена за ремонтные работы, которую вы напишите в комментариях и, надеюсь, угадаете, 10 500 рублей.